Всем привет! Сегодня с вами Виллисов Иван с грязной мордой. Идет куча процессов полным ходом. Ремонтируем вот этот мотоцикл. Про него будет отдельное видео. Тут, в общем, сейчас в данный момент занимаюсь пайкой бампера от Приоры. Да, вот это все. Такие страшные швы. Варю прутками, нарезанными со старого бампера. Сейчас вам покажу, чем варю. Вообще охренеете. О. Вот такая вундервафля. 2 гвоздя, проволока, трубка сплющенная с конца. Это для того, чтобы открытого пламени не было. То есть с этой стороны трубки выходит чисто горячий воздух. Такая себе альтернатива термофену. Вот такое вот оно все. Страшное. В общем, этот бампер. Главное, чтобы он держался на автомобиле кучей и не рассыпался. Это самое главное. Как он выглядит, вообще всем пофигу. В общем, хозяин этого бампера там пока разговаривает по телефону, я тут решил для вас поснимать бложик. Мотоцикл этот скоро тоже будет на канале. Там очень много интересных моментов по этому мотоциклу, потому что его ремонтировали кривые руки, пока я был в армии. Ну, как бы я не хочу сказать, что у меня руки сильно ровные, но, скажем так, его ремонтировали руки более кривые, чем у меня. И поэтому он, собственно, сейчас находится здесь. Ну, в общем, вот, запаяли, поставили. Теперь не надо подвязывать бампер веревочками и проволочками, чтобы он не отваливался на землю. В частности, вот нижняя часть этого бампера запаяли тут, в общем. Тут, ну, это так, чтобы просто кучей держалось. Тут вырезали заплатку из старой видеокассеты, припаяли сюда, и в принципе нормально даже, И если издалека и ночью смотреть, то вообще, от завода не отличить. Ну и, как я уже говорил, цель преследовалась сделать не как с завода, а цель была сделать, да, чтобы оно не отваливалось. А, как правило, с завода-то оно всегда отваливается, а вот теперь не должно. Ну, ты можешь сказать про вот зазор, что наконец-таки на левой части зазор стал, в принципе, наверное. А что у тебя с ним было? Ну, он был, соответственно, так же, как и на правой части, то есть он где-то выступал на сантиметр где-то от кромки. Ее надо было просто пнуть туда, и нет, она я пробовал, на самом деле нет. Как-то она особо не шел, потому что, видимо, уже там потеряла жесткость, да, самой конструкции. Ну, а с другой стороны, понятное дело, что пока что оставлять ждать лучше зазор, но там, опять же, крыло мятое. Я думаю, это потом, как не с Ванькой, в ближайших выпусках нашего шоу «Как оживить таз» за 230 тысяч рублей, блин. Ага. Да. За 10 тысяч рублей оживить таз. Да. Решетку эту черную запаяли намертво. Она там сидит на таких клипсах, ну, кто знает, тот знает. Она там со всех крепушек послетала, все поотломилось там уже давно. Припаяли намертво к бамперу. То есть оно теперь одно целое. Благо оно сделано из одного и того же пластика. Проблем с соединением этих двух частей никаких не возникло. Смотреть хоть при свете дня на все это безобразие. И перейдем к теме нового дня. В общем, как вы можете слышать, из двигателя доносятся очень такие нехорошие звуки. Это может быть или ролик, или генератор, или ролики ГРМ. Скорее всего, конечно, генератор, но мы сейчас полезем ролики ГРМ посмотрим, потому что не хочется, чтобы клапана загнуло еще раз. Вот, нафига нам стетоскоп? У нас есть электрод по нержавейке. В общем, во-первых, мы скинули ремень навесного оборудования, то есть бура, ремень генератора, он же. И открыли крышку ГРМ. Теперь можно послушать ролики. Но уже слышно, что звуков лишних из двигателя стало гораздо меньше. Слушать можно следующим образом. Берете вот этот вот электрод, допустим, или любой металлический стержень, будь то там длинная отвертка или что-нибудь такое. Упираю в болт крепления ролика, допустим, мне надо послушать. И концом свободным упираем в мочку уха. И все звуки лишние вы услышите сразу. И как я мог сейчас слышать,
ну, вам, конечно, было не слышно, что ролики, что натяжной, что обводной совершенно в отличном состоянии. И проездят еще, ну, 1020 точно проездят. Вот, наверное, есть мастера у меня там в комментариях, которые смогут мне пояснить вот за эти вот метки. Я вот, для меня все время вот тайной было вот в автосервисах вот эти вот, ну, как бы вот есть заводские метки. Вот отливка, вот на крышке метки. И как бы их совмещают на коленчатом валу, совмещают и устанавливают газораспределительный ремень. Объясните мне, может, я что-то не понимаю. Вот есть метки заводские. Нахрена маркером на шкивах рисовать еще две метки? Ну, как бы, кое-что из них тут совпадает с заводскими, а вот кое-что не совпадает. Вот смысл, объясните мне, дебилу. Что вот этим вот как-то облегчить там себе установку ремня хотят люди, или как... Это вот, ну, ремень на этом автомобиле менялся только в сервисе, да? Ну, можно сказать так, да. Ну, таком, знаешь, полугаражном все равно нужно сделать ссылку. Это не какие-то официалы, это просто такой полугаражный сервис, назовем это так. Ну, то есть там все есть, конечно, оборудование, но в каком формате. Ну, во всяком случае, вот мотивы нанесения вот этих дополнительных меток мне вообще непонятны. Обнаружился такой момент, что это может быть даже и не генератор. Потому что мы же тогда на генераторе там фольгу подкладывали. И генератор не люфтит. Как бы есть какой-то непонятный стук. Такое ощущение, что люфтит задний подшипник чуть-чуть. На генераторе. А вот здесь, который провернутый был подшипник, он вроде не люфтит. А вот если запустить руку в трусы чуть-чуть поглубже, то там можно нащупать шкив ГУРа. И вот там уже, если сейчас прислушаться, не знаю, будет слышно или нет, я сейчас его покачаю. То шкив ГУРа там гуляет, ого-го. И, видимо, вот он издает такие страшные звуки. Поэтому надо лезть и менять. Но благо с ГРМ все нормально. С генератором плюс-минус тоже вроде бы пока все нормально. Ну а ГУРом займемся, наверное, на выходных, в субботу. На следующих выходных. На этих. Ну, на этих. Это я сегодня какой день недели уже? Сегодня среда уже. Ну, то есть буквально через там, 2 или 3 дня максимум. Я, короче, вообще счет времени потерял уже давно. Да, громыхает оно, конечно, страшно. Но, во всяком случае, фронт работ ясен. Через пару дней займемся. Если оно, конечно, доживет.